Мой прадед лечил в селе солью. К нему ездили даже врачи из города. 5 вещей, которые сейчас мало кто знает. Соль на ночь в носки. И температура спадала за 2 часа. Прадед клал по щепотке сухой соли в носки перед сном. Говорил, соль вытянет жар, как губка. Люди с ломотой, ознобом, тяжестью в теле приходили, ложились спать, а утром, как огурцы. Никакой химии, только тело, шерсть и соль. Второй вариант. Горло и бронхи прадед лечил солевым компрессом. И без антибиотиков. Брал ткань, смачивал крепким соляным раствором, прикладывал на шею и грудь, сверху шерсть, теплый платок. А на утро проходил кашель, и дышать становилось легче. Люди из города говорили, это же физиотерапия. Он смеялся, это деревня, тут все просто. Девочка с бронхитом после 3 ночей уехала домой без хрипа. При укусах, нарывах и ушибах только солевые примочки. Гной выходил за ночь. Даже когда у мужчины нарывал палец после заноза, врачи хотели резать. Прадед настоял, дай мне ночь, сделал компресс, обмотал, и на утро гной вышел. Палец спасли. Он говорил, соль – это не специя, это вытяжка из земли. Она все лишнее тянет наружу. Люди теперь берут дорогие мази, а тогда достаточно было воды, соли и веры. 4. Для чистки головы от тревоги ванночка с солью и уксусом. Просто подержать ноги в тазике с горячей водой, горсть соли и каплей уксуса. Через 15 минут как будто с головы сняли бетонную плиту.